Доброго всем! На повестке дня цыпленок тапака. Именно тапака, а не табака. К курению и махорке это блюдо не имеет никакого отношения. Тапака это грузинская специальная сковорода для жарки мяса под прессом. Сегодня будем готовить и в ней, и в обычной сковороде. С хитрым приспособлением в виде дополнительной кастрюли. Чтобы весь мир мог познакомиться с одним из самых вкусных блюд грузинской кухни. Цыпленка будем мариновать, и не просто мариновать, а мариновать в вине. Конечно, с добавлением традиционных грузинских специй. Так его вкус по всей толще мяса будет колоритным, непресным, как вкус самой Грузии. Кроме того, соли в приготовлении почти не используется. Только минимум для раскрытия вкуса. Соленость придаст простой сметано-чесночный соус. Он, кажется, для этого цыпленка тапака как будто создан специально. Это праздничный вариант в маринаде, который требует времени на маринование, но на выходе дает незабываемый вкус, отличный от обычного рецепта без подготовки для маринования цыпленка потребуется само собой главная персона, сам цыпленок. У нас четверо цыплят. Мы ожидаем гостей, поэтому хорошо подготовились. Вино красное сухое. Обязательно сухое, не обязательно красное. Лучше грузинское. Их сухие вина почему-то естественно менее кислые, чем большинство других марок. Оливковое масло. Оно играет важную роль для вбирания аромата в маринада и донесения их в удаленные слои мяса. Хмели сунели. Обязательно посмотрите, есть ли в составе специи пажитник. Иногда его там нет, если нет, добавьте. Сушеный базилик и кориандр. И то, и то может быть в составе хмели-сонели, но эти нотки нам необходимо усилить. Черный молотый перец и немного соли. В большую чашу вливаем вино и будем смешивать. Обратите внимание, вино окрасило стенки чаши. Значит, это натуральное вино. Бодяга из концентрата стекла бы не оставил следа. Добавляем масло, добавляем базилик сушеный. Можно и свежие, но мариноваться будет долго, сушеный все отдаст. Свежесмолотый кориандр. Зачастую продают молотый кориандр. Он без запаха, свежемолотый благоухает на всю кухню. Черный молотый перец. Их мели сунели. Кстати, сунели в переводе с грузинского специя. Они не имеют стандарта, но всегда напоминают о Грузии. Хотя почему-то в некоторых регионах Грузии о них даже не знают. И немного соли. Теперь это аккуратно вымешиваем до однородного состояния. И пока отставим в сторону. А пока специи наслаждаются собой и перемешиваются, займемся подготовкой цыплят. Это именно цыплята. Небольшие от полукилограмма до килограмма максимум. Чем меньше, тем вкуснее. Таких придется поискать, но это стоит того. Отрежем последний сегмент крыла в нем нет мяса. Да и мешать он будет при жарке. Затем вы можете отрезать железу, находящуюся на хвостике. Под кожей находится такой желтоватый сгуст. В Грузии его обязательно удаляют, хотя это на любителя. Я на одном цыпленке срежу, на остальных оставлю. Мне нравится этот привкус. Теперь надрежем грудку, раскрыв тушку по центру грудных мышц. Для цыпленка топака курочка открывается по грудке. Так вся влага сможет лучше покинуть мясо, создав эффект зажаристости. Открыли тушку, проверяем, чтобы внутренности были удалены, особенно легкие. Их иногда не чисто удаляют. Вроде бы все красиво, но тушка распластанная все равно неровная. Поэтому ее необходимо немного отбить. Можно покрыть пленкой, чтобы брызги не разлетались по всей кухне, а можно и не париться, если тушка сухая и цыпленок маленький. Отбиваем мы не только придаем форму пласта цыпленку, но и переламываем кости. Разбиваем суставы, кости ножек, можно и кости крыльев. Отбиваем грудку, она довольно сильно выступает. И в нескольких местах переламываем хребет. Это даст возможность при жарке быстро нагреть всю толщу мяса. Ведь когда косточки целые, они действуют как охладители для окружающего мяса. Вот такой плоский цыпленок отлично прожарится, будет красивый и вкусен. Таким же образом обрабатываем остальных цыплят. Теперь приступим к маринованию. Возьмем большой пакет и проверим, чтобы в нем не было дырочек и маринад не вытек весь. Для этого наберем в него воздух, закрутим и проверим. Выложим пакетом емкость. Позже расскажу, зачем он нужен вообще, этот пакет. Немного наливаем маринада на дно и выкладываем цыпленка. Поливаем его маринадом и распределяем маринад равномерно по всей тушке. Я распределяю по внутренней части тщательно. С внешней кожица гладкая. Маринад и сам там хорошо покроют. Таким же образом покрываем маринадом остальные тушки. Затем закрываем пакет. Закручиваем. И переворачиваем. Поэтому маринад, перетекая сверху вниз, будет работать, пропитывая всех цыплят. Переворачивать желательно хотя бы раз в 6-8 часов. Вот для этого и нужен пакет. А мариновать в нашем случае мы будем часов 18. Перед жаркой приготовим соус. За час-два до подачи уже готовых цыплят. Потребуется самая жирная сметана, которую вы можете достать. Не сливки, именно сметана с кислинкой. Чеснок, соль и это все. Из приспособлений крайне желательно иметь ступку. Дело в том, что перетирая чеснок с солью в ступке, вы добьетесь максимального эффекта сохранения вкуса чеснока в соусе пресс, терка, нарезка в данном случае гораздо менее эффективны. Чеснок нарежем кусочками, нет необходимости сильно измельчать, только для удобства последующего перетирания. А то потеряем драгоценный чесночный сок. Добавляем соль и поработаем пестиком. Сначала разобьем кусочки, а затем перетрем. В результате чесночное пюре смешается с солью и как бы законсервирует в себе вкус чеснока, который затем передаст всему соусу. Получаем пюре и добавляем его в сметану. Перемешиваем до однородной массы. Пришло время доставать цыплят из маринада. Мы их периодически переворачивали и даже мясо под кожицей пропиталось винным маринадом. Сначала будем жарить на обычной сковороде. Нужна большая сковорода, где поместится вся распластанная тушка. Сковороду прогреем, добавим топленое сливочное масло. Кстати, жарить цыпленка пока необходимо на сливочном, в худшем случае смеси сливочного и растительного. Еще его жарят на жире, даже на курином. Огонь тогда меньше, но на сливочном мне кажется вкуснее. Когда сковорода с маслом очень сильно прогрелись, а прогреваем на большом огне, огонь уменьшаем ниже среднего, выкладываем цыпленка. Внимание, обязательно шкуркой вниз. В на начале любого цыпленка при жарке цыпленка топака выкладываем шкуркой вниз. Тогда соки, образовывающиеся, не так быстро покинут мясо, успев его прогреть. А далее домашние хитрости. Тарелка, не выступающая из-за края сковороды. И кастрюля, наполненная водой. У нас огромная и узкая, литров на 8. Мы налили 5 литров. Вообще вес пресса должен быть от 2 до 5 килограмм. Я видел как придавливают кирпичами. Неохота было искать чистые кирпичи с кастрюли как-то сподручней. Жарим 10-15 минут с каждой стороны на огне ниже среднего. В зависимости от веса цыпленка. Через 12 минут я переворачиваю. Снимаю кастрюлю и тарелку. И аккуратно, чтобы кожица не осталась на сковороде, переворачиваю тушку. Вот такая красотка получилась. Теперь надо дать выйти лишней влаги и дожарить с другой стороны. Тоже, как я и говорил, 10-15 минут. Через 15 минут снимаем готового цыпленка со сковороды. Следующего цыпленка я пожарю в сковороде табака. Это чугунная сковорода с глубокой насечкой, способствующей вытягиванию влаги с тяжелой чугунной крышкой. Мы достаем ее только для жарки таких цыплят. Процесс будет почти такой же, но без кастрюли. Растопили сливочное масло. Выложили на сковороду цыпленка кожей вниз. Огонь ниже среднего. Жарим 10-15 минут с одной стороны. Прижав крышкой пресса. Затем переворачиваем Тут немного сложнее. Благодаря насечке есть вероятность оставить всю кожу на сковороде. Поэтому аккуратно. Перевернули и накрываем крышкой. Жарим еще 15 минут. Несмотря на сложности, цыпленок получается лучше. Он более сухой, хрустящий, настоящий цыпленок топака. И мы готовы к празднику вкуса. Цыплят подают обязательно с чесночно-сметанным соусом. Чеснок к такому цыпленку – неотъемлемая часть его вкуса. И кислинка, которую нам в данном случае дает маринад. Подают его, как правило, с лавашом, вином и готовностью получить кайф от еды. Возможно, на гарнир жареная картошка. Отлично к этому соусу и цыпленку вкуснота, ради которой просто стоит потратить дополнительные 20 минут. Ну и плюс время маринования. А мы благодарим, что вы смотрели наше видео. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!